Ви дивитеся парламентський телеканал Рада, це проект власний погляд. І ми будемо говорити з Денисом Селантьєвим, заслуженим майстром спорту, з плавання та срібним призером Олімпіади в Сіднеї. вітаю вас! Добрий день все таки хочеться в першу чергу дізнатись вашу думку з приводу наших шансів плавців на Олімпіаді 2012 року, от нинішню, тому що ви все таки срібний призер. Які ваші от зараз як ви оцінюєте інше? Ну, я не просто серебряный призер, у меня еще есть опыт четырех Олимпийских игр. Поэтому э, могу сказать, что по поводу наших пловцов на, этой на этих Олимпийских играх соревнования подходят к концу. И даже те мои прогнозы, которые я делал, не очень хорошие, но реальные. И то не сбылись. То есть я хотел или надеялся на то, что наши пловцы попадут хотя бы в восьмерку лучших, в финал олимпийских игр. Uh -huh. Но пока этого не происходит. Почему так происходит? Это база подготовки наша или это все-таки уровень тех пловцов и самих спортсменов, вот сейчас его нужно просто пережить и далее будет новая хвиля? Uh, ну, несколько причин, да. Одна из тех, что слишком быстро и резко омолодилась команда. Многие известные и именитые спортсмены-пловцы ушли резко в один момент, а поколения, преемственности поколений не было. Uh -huh. Поэтому большая пропасть оказалась. Вот, и заменить тех, кто ушел, неким И сейчас э, должно пройти ну, как минимум два олимпийских цикла То есть вот первый закончился И на второй олимпийский цикл Те спортсмены, которые сейчас выступают э, Только, э, можно сказать, там, разогреваются Или только набираются опыта И уже, к, я надеюсь, что к Рио-де-Жанейро Кто-то из них сможет проявить себя э, намного лучше, чем сейчас Ну, зараз вот, вы скажете, кто -то из них Кто, на ваш погляд, все-таки имеет наибольшие шансы? Я думаю, что Дарина Зевина, вот девочка, которая плывет 100 и 200 метров на спине, она может себя показать, она может раскрыть свой потенциал, но очень важно, чтобы рядом с ней был тренер, который бы смог ей помочь раскрыться, смог помочь ей и сумел бы все ее данные реализовать, потому что у нас сейчас очень большой дефицит профессионалов тренеров, которые могут довести до высокого уровня квалифика... ну, квалифицированных да, специалистов очень мало. Как да? да. а, это можно оценить? Вот за какими критериями работает профессиональный тренер? А оценить можно по простому э, показателю, когда наши спортсмены выступают на чемпионатах, на юношеских чемпионатах, uh -huh. на вот были юношеские олимпийские игры. Там очень хорошо выступили наши молодые пловцы. То есть они выиграли очень много медалей. Юношеские олимпийские игры тоже очень много медалей. Как только начинаются взрослые соревнования, когда уже заканчивается их физическое развитие, когда нужно уже за счет э, тренировок, за счет мастерства и умения тренера. Uh, и подхода к спортсмену уже тогда реализовать, когда надо действительно тренироваться, нужно терпеть, нужно uh, показывать результаты, тогда у нас и в этом проблема. Потому что спортсмены, во-первых, спортсмены не очень, uh, мягко говоря, не очень трудолюбивые, то есть они ленивые сейчас стали. И они хотят мало сделать, много получить и получить все быстро. И такого не бывает. Нет такой таблетки, знаете, очень много спортсменов верят в таблетки, в фармакологию, что они э, вот попринимают какие-то там Гуаран mm -hmm. или еще что-то <laughs> и побегут просто по воде. Такого нет. <laughs> ну, а вы себя до какой категории относите? Все-таки дубишь процелюбных. Че те же линия имеет место, ну, мало места тогда? <laughs> э, ну, я постоянно, вот у меня ассоциация, когда я тренировался, постоянная борьба. Два, два фактора у меня – это недосыпание и постоянная Борьба с ленью, потому что и борьба со страхом, вот. потому что мне нужно было все время рано вставать, и у меня самое большое мое удовольствие было это выспаться. А страх перед чем? Страх, страх перед великой ответственностью, у а, тебя есть? ну нормальные люди, то есть у них присутствует э, страх по, по любому поводу, по тому или иному. Кто-то боится того, кто-то этого, или хотя бы не боится, но переживает. Вот, мне я всегда переживал, когда выходил на соревнования. Вот. И мне было страшно, и я все равно шел, и я все равно боролся, потому что понимал, что я столько времени потратил на это, я целый год тренировался за эти э, там, 200 метров, и я не могу просто не выйти или сказать, что у меня что-то болит. И я выходил не просто выходил от быть и уйти, как многие спортсмены думают, быстрее бы эта дистанция закончилась, я уеду отсюда и забуду, какой кошмар. Нет, я выходил и делал максимальную работу, максимально выкладывался. То есть я знал, что я сейчас Умру в там басейні. Ну я спеціально шоу і це. А коли ви готувалися, ви э, не лаштовувались тільки на перемогу, чи все таки от показати як найкраще себе? А перемога чи ні для вас уже не важливо було? Ні, я шо за перемогою. Я шел за победой, зная, что рядом со мной стоят люди, соперники, которые на, по рейтингу выше меня, лучше меня плывут. Но, тем не менее, я все равно выходил и боролся с ними. Ну, uh, безперечно, я думаю, это еще и тренерская поддержка велика. Да? От, каким чином готовились Тренер был в, для меня и, и, тренером, и психологом, и фармакологом, и массажистом. Потому что в то время, когда я начинал, это были 91-й год, 92 93-й, в сборной Украины не было никого. Ни mm -hmm. докторов, ни массажистов. Были массажисты, но такая была команда, что на всех одного массажиста просто не хватало. Поэтому мой тренер заменял мне все. Спасибо ему большое, Гусио Сергей Николаевич. И я многому у него научился. Ну, вы же почали 5-6 руки, да, здається, заниматься 6 лет. Плаванием. Да, 6 лет. Вас я начал не брали, плавание. казалось, что вы уже худенький, дуже. Ну, э, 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 я такого не говорил. Не Может не, быть, не вы Я просто очень долго учился плавать. Я боялся плавать. Я боялся воды, да. Я самый последний научился плавать. И в группе, когда я уже начал не в группу здоровья ходить, а в специализированный класс, то я там был средним. Я не был супер-пупер и не был там к самым плохим средним спортсменом и благодаря вот именно трудолюбию и терпению я добился такого успеха. Але вы хотели, да, вот самый ты чи там уже оно так варьировалось? Я не, я знаете, там восемь в девять лет или там шесть в семь лет ребенок не знает, чего он хочет. Он хочет и того, и того, и того попробовать. И там ребята позвонили или там пришли ко мне, говорят, пошли, там он на борьбу записывает. Пойдем с нами. Я говорю, ну идем. Пошли, на борьбу записались. А вон там лука открыла секция, там стрельба из лука. Пошли туда, пошли. Вот, если бы не родители, которые меня все время возвращали в плавание, потому что, в принципе, им это нужно было для того, чтобы я просто не болел. Ну зараз ви вже не берете участь в Олімпійських іграх, але продовжуєте займатися, розвивати інших, відкриваєте дитячі клуби з плавання. В чому от основна там можливо навіть стратегія, ідея да, от цих дитячих таких ідея, розвиваючих шкіл. Моя ідея і моя моє желання і моя ціль – це популяризувати спорт в нашій країні і зробити його доступним. Знаете, создать, создать спрос на спорт в нашей стране, чтобы государство потом этот спрос обеспечило. То есть я делаю э, различного рода проекты, клуб детского плавания, как mm -hmm. вы сказали, э, где бесплатно обучаем детей на реках и озерах. Ah, Совершенно пос, бесплатно. Да, да. То есть были случаи, девочка приходит, а сколько это стоит, маленькая? 6 uh -huh. лет. А, тренер говорит, это бесплатно. Она говорит а мне он бабушка сказал что бесплатно только сыр мышелов <свят> <свят> то это дети маленькие семь лет они даже не могутчаницы занятие да, нет это на протяжении нескольких то есть мы где-то делаем полтора-два месяца <свят> Каждый день тренера занимаются... Самый в летний период, да? Да, то есть когда э, второй третий месяц лета, июль-август, uh -huh. когда вода подогрелась, и когда дети могут находиться ну хотя бы 25-30 минут в воде не вылазят. Все-таки, с какого века лучше починать или лучше не починать до какого века? А, ну, лучше, конечно же, как только заживет пуповина. <говорит> <говорит> Детей уже бросать в воду и при, приучать бросать. их к воде. Да. Ну, так и делают. Я когда смотрел mm -hmm. передачи, то есть там э, просто детей вот так кидают, притапливают, они ныряют сами, они совершенно не боятся. Поховываете олимпийских чемпионов? Да, но я начал с 6 лет. То есть потом уже, если э, этот возраст уже пропущен начальный, э, несколько месяцев, то тогда уже лучше где-то 6-7 лет, потому mm -hmm. что дети более адекватно воспринимают информацию. И тренера, они тоже хотят, э, ну, им удобнее работать с детьми не 5-4 лет, потому что они еще ну, немножко не непослушные, скажем так, и с ними сложно. А вот когда уже первый класс, первый-второй класс, тогда намного легче и быстрее они научатся. Если, например, тут э, век такой уже более зрелый, ну, до 15 ближе, чи можно начинать профессионально заниматься? Шансы еще есть какие-то? Сложно сказать, э, потому что в плавании, чтобы научиться плавать, и чтобы технику отшлифовать, и чтобы набраться опыта и э, научиться правильно все это делать, то нужно как минимум лет 10. Uh -huh. вот. То есть, если 15 лет начинать, то до 20-25 вы будете только э, набираться опыта. Как а как правило, платить на пенсию На пенсию? Я пошел на пенсию в 32. Так, да, ну досить рано, тому краще зра... раніше починати. Да. Да, і, ну, от, зараз ще вчора, здається, 2 числа, наш спортсмен показав сьомий час. От, а швидше за всіх приплив Джордж Річард. Взагалі, чи є у нас ще якісь, ну от, Олексій от український... чи є український в нас такі от плавці, на яких можна робити ставки. І... Быть уверенным, что они действительно принесут нам победу? Ну на, на сегодняшний вопрос. день э, мы исчерпали все свои резервы. То есть э, те люди, больше. на которых надеялись, э, что они попадут, даже делали ставки на то, что они попадут в призы, угу. вот, не говоря уже за финалы, э, они не показали того результата, на который они могли, даже были способны. Наступного года у них есть шансы? Или в все показано, эти ну, Олимпийские игры, это показатель их планки? Mm. Следующий год, следующий на, год? На, или следующие Олимпийские на игры? Наступного да, наступных Олимпийских игр. Шансы всегда есть. <laughs> Но только какие шансы? Есть шанс один из десяти, а есть один из миллиона. <laughs> вот. Поэтому шансы всегда у них есть. И э, для этого нужно много тренироваться. Mm -hmm. И э, для этого нужно, я опять-таки сказал, приглашать других людей, других тренеров к нам или нам ездить туда. Нам нужно набираться опыта. Те специалисты, которые у нас были, тренера хорошего уровня, они либо уже не тренируют, либо уехали из этой страны. Ну, я знаю, что в Америку ездили. Особисто мои знакомые пловцы там, дехто, ну, ездили, там, выкладали, а потом повертались. А почему там нас, чи не принимают, или просто там не цікаво нам, украинцам? Именно пловцы, они ездят туда выступать за университеты, получать образование. Потом, когда а, нет, там хватает своих очень хороших специалистов, угу. поэтому я уверен в том, что Америка не нуждается в специалистах, угу. она может поделиться опытом наоборот. А, вот и а, наши пловцы идут только для того, чтобы а, отуч... отучиться там, выучить английский язык и может быть остаться, если повезет. Угу. На кого нам есть На какие еще страны Америка? Америка, Австралия. Сейчас очень хорошо показывает себя Южная Африка. Кстати, там главный тренер украинец. Да. И назавжды уже лишился, как вы думаете. Да, да. Да? Да. да? Я думаю, что да. А наши кадры, что оттек, вообще великий сейчас среди пловцов, среди других спортсменов? Я не скажу, что большой. Спортсмены, они знаете, они очень э, люди действительно патриотические. Не на словах, а на деле. Они угу. очень скромные, очень терпеливы То есть, если им создать минимальные условия, они будут здесь тренироваться. Пускай даже не за те деньги, которые им предлагают там за границей но их можно удержать очень обидно когда страна тратит миллионы на то чтобы выучить этого человека а потом кто-то из другой страны приезжает и говорит давай мы тебе заплатим там на, э, ну, на чуть чуть больше mm -hmm. да или там на сколько-то сум какую-то сумму и ты будешь за нас ну, и спортсмены, конечно же дальше. соглашаются ну, конечно. вас забирали куда-то из украины с 1995 -го года у меня были предложения каждый год, чтобы я уехал либо в Америку, либо еще в какую-то другую страну тренироваться и выступать за них. Но я оставался в стране. Мне устраивало то, что хотя бы те условия минимальные, которые мне создавали, я хотел остаться здесь. Що нам прогнозують. Ну навіть з'явилися вже такі чутки, що нібито пропонують проведення Олімпіади наступної в Україні або не наступної через одну. Які шанси на проведення в нас взагалі? Якщо порівнювати організаційні моменти в Сіднеї, Лондоні інших, там де ви бачили олімпіад, Олімпійських ігор? Я думаю, ми справі з євро. Я сподіваюся, що ми зарекомендували себе як країна, яка може дозволити провести такі змагання на хорошому рівні. Но я, я надеюсь на то, что у нас все-таки э, найдутся причины, чтобы мы это не проводили. Потому что все, что делается, это делается за счет государства. И вытягиваются те последние крохи, которые можно было бы использовать на другие цели, более перво, э, первоочередные, uh -huh. понимаете. И я, хочу, я, я, конечно же, фанат спорта. Я хочу, чтобы у нас как можно больше спорт был популярным. Но у нас это все э, неправильно трактуется проведение этих мероприятий используется не, не так, как хотелось бы. А как было с вашей? Нужно пользоваться тем, чтобы э, другие страны, другие э, люди хотели вложить сюда деньги, хотели построить и э, развивать нашу страну, чтобы э, и зарабатывать на этом, чтобы страна на этом зарабатывала. Но у нас получается так, что мы сами за свои деньги все это делаем, а это неправильно. А поехать на олимпийские игры, вот э, сам спортсмен, он мае что-то заплатит? Нет. Ніколи, так? Нікода тільки може бути за переліт. Uh -huh. Но страна, яка проводить, вона приймає і проживання плач... есть там олімпійська деревня, ти там живеш, і проживання, і uh -huh. питання, все до речі. Ви були там, де живуть наші олімпійці? Бачили їхні умови? Бо вони жалілися і. Сказали, що дуже погано все спати незручно. Будь вот сейчас на в Лондоні. Да, в Лондоні я там не був, і я я приїдуть наші спортсмени. Я з ними Розпитаєте, прийдете. Нам розкажете. Я вам дякую, що прийшли зараз і розказали про свої якісь стежки, про свої кроки в спорті. Дякую ще раз. И, нагадаю, Спасибо. гостем студии был Силанцев, в студії був Денис Силантів, срібний призер Олімпійських ігор в Сіднеї. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.